Дисклеймер. Все, что сказано в этом видео, является исключительно моим мнением. Мое мнение может не совсем совпадать с вашим. Приятного вам просмотра. Сегодня я хочу составить свой собственный топ-10 самых недооцененных моментов между Чонгуком и Тэхёном. 10 место. Это так громко. Правильно, свое должно быть рядом. Девятое место. Показывать, как сильно в Чонгуке нуждается. Прямо сейчас на моем канале на Бусти вышла новая статья на тему. Он их раскрыл. Чонгук озвучил секрет Вигу, который мы боялись услышать. Полный разбор. Чтобы прочитать эту статью, а также многие другие, которые там уже были опубликованы, вам необходимо подписаться на мой канал в Бусти. Ссылка на мой канал, на Бусти и канал в Телеграм будет в описании этого видео, а также в комментариях. 8 место. Совпадение или нет? Пока другие участники заняты обсуждением фото, Чонгук залипает на своего мужчину, увеличивая в размере кадр, чтобы точно знать, каким местам уделять особое внимание нежными поцелуями. Седьмое место. У них тут флирт элитный. Шестое место. Поведение пары. Каким бы человек ни был сильным, самостоятельным, независимым, всегда найдется второй, который посадит к себе на колени, возьмет в свою руку твою и скажет: «Я всегда рядом, помогу, поддержу, сделаю все, о чем ты мечтаешь, ведь твое счастье – моя зависимость». Нежность Тэхёна. Пятое место. Чонгук решил быть для него его любимой принцессой. Четвертое место. Забота.
Когда Тэхён сказал, что боится высоты, Чонгук убедил его пойти, но смотреть только на него во время езды, таким образом пытаясь помочь Тэхёну справиться со своим страхом. Это его «смотри на меня», только на меня. Третье место. Новости. Ким Тэхён первым надел красный шелковый шарф от Celine, намекая на предстоящий показ осенне-зимней коллекции в Париже. Помимо заметного логотипа бренда, на шарфе изображена культовая триумфальная арка, перекликающаяся с самым узнаваемым логотипом бренда – триумфальной аркой. Все видели логотип Celine в виде триумфальной арки, но знаете ли вы, как он появился? Вдохновение на самом деле началось с автомобильной аварии. Когда основательница бренда Селин Випиана неожиданно попала в автомобильную аварию недалеко от Парижской площади Звезды, площади вокруг Триумфальной арки, она заметила зеркальное отражение двойной буквы «С» в цепях, окружающих Триумфальную арку. Она превратила это в дизайн, который стал одним из классических элементов бренда. Celine, которая всегда любит использовать шелковые шарфы в качестве пригласительных открыток, похоже, намекает на атмосферу показа с помощью шарфа на Ви. Теперь люди гадают и с нетерпением ждут, вернется ли показ к этой легендарной достопримечательности, которая это и стало источником вдохновения. Самое время залипнуть на его руки. Я знаю, вы любите этот жанр Ким Тэхёна. Нам очень нужен уютный и домашний Чонгук, который так сосредоточенно чистит чеснок. Жан-Кристоф Бабин, генеральный директор римского ювелирно-часового дома Bulgari, а также подразделения LVMH Watches, бренды Hublot, Zenith и Tag Heuer, и Darling Yu, директор по связям общественности Bulgari в Корее, подписались на официальные аккаунты Чонгука в Instagram. Слухи о сотрудничестве бренда с Чонгуком ходили еще в 2023 году. Генеральный директор был подписан на несколько фан-аккаунтов, посвященных Чонгуку, так как его официальный ак был удален на тот момент. А также использовал его трек Dreamers к сторис о выставке Bulgari Сиорпенти 75 Years of Infinite Tales, приуроченной к празднованию 75-летия коллекции украшений и часов бренда, которая в 2023 году проходила в галерее Кукджей в центре Сеула. Исходя из этого, можно предположить, что бренд таки заполучил нашего золотого мужчину, и остается ждать официального подтверждения. Немного о самом бренде. Bulgari, часто стилизованная как Bulgari, это итальянский люксовый бренд, известный во всем мире своими ювелирными изделиями, часами,
парфюмерией, аксессуарами и ателями. Бренд был основан в 1884 году в Риме греческим серебряных дел мастером Сотириосом Вульгарисом. Изначально фамилия звучала как Ваулгарис, по-гречески, но со временем трансформировалась в итальянское Болгари. Знаменитый логотип с буквой V вместо U, Вулгари, появился в первой половине XX века. Это отсылка к классической латыни, алфавиту Древнего Рима, что подчеркивает связь бренда с Римом, его историей и культурой. Болгари легко узнать благодаря нескольким характерным чертам, которые отличают его от французских домов моды, таких как Cartier или Van Cleef & Arpels. Использование массивных цветных камней, сапфиров, изумрудов, рубинов, турмалинов в комбинации, напоминающей мозаику. Это стиль римского ювелира. Дизайн, вдохновленный булыжниками римских мостовых, часто используется в кольцах и браслетах. Болгари предпочитает гладкие, выпуклые, отполированные камни, кабошоны, вместо строгой огранки. Украшения часто выглядят объемными, массивными и скульптурными. Болгари – это Древний Рим в современной роскоши. Если французские бренды часто ассоциируются с утонченной строгостью Версальского двора, то Болгари – это смелость, яркость и скульптурная мощь итальянской столицы. Чонгук, когда вокруг много незнакомых людей, но в моменте захотелось потверкать. Напомню о любви Чонгука к массивным украшениям. Они выросли вместе, и вместе с ними росли и их чувства друг к другу. Почему говорят, что Тэхён – это сама Селин? Тэхён привлек внимание мирового мира моды рекламной кампанией, выпущенной одновременно с новостью о показе мод Celine Хайва 2026. Тэхён лично анонсировал показ мод Celine в Париже, опубликовав несколько фотографий и видео в своем Instagram с подписью «Показ Celine Хайва 2026 7 марта по парижскому времени». На фотографиях Ви предстал в классическом костюме. Он очаровал зрителей своей вневременной внешностью в атмосфере, напоминающей классический фильм. Его сдержанный взгляд и мимика, естественно, отражали фирменный стиль Celine, а нейтральный стиль Ви сочетался с его фирменной аурой, оставляя сильное впечатление. Даже на снимке, где его волосы наполовину закрывают лицо, его проницательный взгляд оставался заметным. Он создал резкий контраст, сочетая красный шарф с однотонным черно-серым костюмом, и придал образу изысканность, используя яркие цветовые акценты в простой композиции на фотографии, где он прикрыл лицо шарфом, он добавил образу грубоватости. Он продемонстрировал неповторимый шарм, добавив сильную энергию к утонченному классическому образу. На фотографии, где он в пальто, фирменный стройный силуэт Celine
гармонично сочетается с длинными ногами Ви, демонстрируя высокую степень соответствия имиджу бренда. Ви всегда был в центре внимания на мировых показах мод. На неделе моды в Париже его оценили как звезду кей-поп, создавшую наибольшую личную экономическую ценность, что укрепило его позицию иконы моды. В преддверии показа Celine на неделе моды в Париже, который состоится 7 марта, к действиям Ви проявляется большой интерес. Да там Мустафа каждый день судный был. И завершу ювелирную тематику кольцами, которые носил Чонгук на недавнем эфире. Это ювелирные украшения с бриллиантами от бренда Gref. Каждое кольцо имеет уникальный дизайн, включающий исключительно редкие бриллианты и драгоценные камни. Gref Diamonds – британский транснациональный ювелирный бренд, основанный 60 лет назад Лоуренсом Графом и базирующийся в Лондоне. Деятельность компании включает в себя дизайн, производство и розничную дистрибуцию ювелирных изделий и часов. Gref участвует в каждом этапе жизни бриллианта, от добычи и огранки камня до проектирования и производства украшений. Чтобы обеспечить стабильные поставки камней высокого качества, Лоуренс Граф в 1998 году приобрел долю в корпорации South African Diamond Corporation, Савдика, которая занимается закупкой и полировкой алмазов для Gref в Ботсване. Имя Gref стало синонимом редких и ценных камней. Самые знаковые бриллианты составляют изысканные украшения, которые превращаются в наследие компании и семьи Граф. Сегодня бренд остается семейным бизнесом и занимает лидирующие позиции на рынке ювелирных изделий с бриллиантами, которые продаются в 60 магазинах по всему миру. Тэхён, спецназовец, все еще остается моей Римской империей. Давайте будем смотреть и помнить, что эти ключицы – самое желанное лакомство для языка Чонгука. Тэхён считает, что Чонгуку безумно идут длинные волосы. Кто мы такие, чтобы спорить? Мартовский номер The Neighbor. Разрушать стереотипы, сохраняя корни, расширяться, не теряя сути. Это подход, которого Чонгук придерживается как артист. Примечание редактора The Neighbor. Я никогда не старался сознательно втиснуть себя в фиксированные рамки. Этот настрой всегда был естественным. Поэтому в каждый момент я мог делать то, что хотел, и, кажется, мог естественно определять свое направление – Чонгук. Эти слова пронизывают всю карьеру Чонгука. Начав как участник группы, он расширил свои границы как соло-артист
через фичеринги и продюсирование. Выйдя за рамки кей-поп-айдола, он стал артистом мирового масштаба, но при этом не теряет своей идентичности как участника группы. Он выступает на мировой арене, но поет на корейском языке. Он расширил сферу своей деятельности до соло, но он все еще часть группы. Свободно смешивая жанры, креативность и эмоции, он создал свой собственный уникальный голос. Ломать рамки, но сохранять корни, расширяться, но не терять сути – такова позиция, которой Чонгук придерживается как артист. С момента своего дебюта в 2013 году Чонгук шаг за шагом, песня за песней превращался в глобального артиста. Опираясь на прошлое достижения, он открывал новые возможности и постоянно эволюционировал. В каждый момент он делал то, что хотел, но не терял своего направления. Человек, который не гонится за модой, а хранит свою суть. Тот, кто не подстраивается под шаблоны, но не забывает о своих корнях. В конечном счете, именно такие вещи остаются навсегда. Напомнил хейтерам, где он их вертел. GQ Indio задались вопросом, как на самом деле пахнет BTS. От классических, чистых ароматов до смелых, выразительных парфюмов – вот те духи, которые обожают парни. Ответом они поделились в своей статье. Группа является мировой иконой стиля, и использование любимых ароматов участников – самый простой способ подражать их лучшим стилям. У каждого участника свои предпочтения в отношении ароматов. От свежих цитрусовых нот до древесных и пряных аккордов, каждый из них очень четко представляет, как ему нравится пахнуть, когда он выходит на сцену, дает интервью или просто прогуливается по улицам страны, в которой гастролирует. Какими духами пользуется Ви? Хотя Тэхён был известен своей любовью к увлажняющему лосьону Aveno Stress Relief, его также связывают с ароматом Reptile Aceline, гипнотической и притягательной парфюмерной водой. Одновременно элегантной и загадочной, в которой сияют ноты кедра, перца, древесного мха, кожаного аккорда и мускуса, идеальное сочетание, словно созданное специально для сцены. Какими духами пользуется Чонгук? Что касается этого участника группы, то, похоже, ему все равно на пол или классификацию ароматов, и раньше он предпочитал женские запахи, которые ему очень подходили, среди них Omnia Paraiba от Bulgari. Однако он также заявлял в социальных сетях, что еще один из его любимых ароматов, который он всегда берет с собой в поездке, это Bleu от Chanel. В версии Eau de Parfum этот аромат чувственный и теплый, с пленительным шлейфом. В его состав входит сандаловое дерево из Новой Каледонии, а в качестве основных ароматических аккордов используются амбровые ноты кедра и бобы тонка. Дайте уже нам их юнит, и никто не пострадает. МСН подчеркнули, что Чонгук выделяется на фоне типичного образа кей-поп айдола. Долгие годы от айдолов ожидали соответствия почти невыполнимым стандартам, безупречной морали, вечной благодарности и часто извинений за то, что они просто люди. Рассказывая о курении как о личной привычке, от которой он впоследствии отказался, Чонгук переосмыслил этот подход. Он не искал одобрения и не драматизировал ситуацию.
Он просто заявил об изменении в своей жизни. Это различие имеет значение. Оно бросает вызов культуре морального контроля, которая часто преследует публичных деятелей в кей-поп-индустрии. Что еще важнее, оно подчеркивает смену поколений. Айдолы, дебютировавшие подростками, теперь стали взрослыми, обретающими самостоятельность на виду у всех. Медовая коврижечка. Диджей Джина поделился важным мнением о недавнем прямом эфире Чонгука на Вевос. Сказал, что Чонгук говорил как типичный корейский мужчина его возраста. Отметил, что это было освежающе по сравнению с обычным шаблонным образом айдола. Затронул тему токсичных парасоциальных отношений, включая фанатов, которые считают себя нунами, воспитавшими его. Подчеркнул, что участники группы – взрослые люди, прошедшие военную службу, и ожидания должны это отражать. Предположил, что выход за рамки дозволенного может улучшить восприятие аудитории артиста. Уточнил, что его комментарий о попытке убить Чонгука был метафорическим. Упомянул, что фраза «пожалуйста, не меняйтесь» снова стала вирусной. Его улыбка глазами безумно очаровательная. Бини от Calvin Klein. Тэхён со светлыми волосами и линзами – отдельный вид искусства. Корейские СМИ, специализирующиеся на культуре и развлечениях, активно обсуждают последнюю прямую трансляцию Ким Тэхёна. В ходе эфира артист провел для своих фанатов экскурсию по новому дому, украшенному уникальными художественными предметами. Эти элементы декора превратили жилище в уютную художественную галерею. Также было отмечено, что, несмотря на усталость, Ким Тэхён нашел в себе силы выйти в прямой эфир. Он хотел провести время с поклонниками, по которым успел соскучиться, и не хотел заставлять их долго ждать возвращения группы. Второе место. Это так интимно. Талия и ее ремень. Тяжелые, с которых я не собираюсь слезать.
Первое место. Ох уж этот ревнивый Чонгук. Это конец. Желаю вам прекрасного дня и чудесного настроения.